пройти на рабочее место. Со мной адвокаты. Предъявите, пожалуйста, основание, которое вы проводите проверку. Откройте дверь, пожалуйста. Пустите нас на рабочее место. Представьтесь, пожалуйста, кто вы, на каком основании. Укажите правовые основания для недопуска руководства на рабочее место. Правовые основания недопуска адвокатов для оказания правовой помощи. Вот, собственно говоря, это продолжается с самого утра. А кто сотрудниками делает удостоверение, откуда они, кто? <И categories> должен... Охране их не предъявляли. Они просто зашли абсолютно не... Предположительно на налоговая Предположите, милиция. Предположительно Да, да. были в форме налоговой милиции. Да, у них шаброны и оползновательные значение. Я рекомендую вам набрать 102. Да, да. Не, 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 дождаться милицию. Вы да, руководитель. Да. Вот при ваших адвокатах, да, мы не пускаете работников милиции, тогда в отношении них да. будет возбуждено уголовное дело. Да. Ваши адвокаты готовят прокуратуру жалобу. Нарушение права на правовую помощь, э, препятствование законной деятельности представителей лица, препятствование законной деятельности предприятия. Ну минимум пять статей уголовного кодекса вот эти товарищи нарушили. Так что наберите 102, вы имеете право, вы должны обеспечить работу вашего коллектива. Алло, алло. И мы дождемся милиции, посмотрим, с чем закончится. Да, я прошу прощения, можете вы меня набрать, через 5 минут я милицию вызываю сейчас. Хорошо? Да, спасибо, спасибо. Да. 102, да? Я да, да 102. Я никогда по мобильному не вызывал милицию. <как> да, да. И, да и вообще никогда в жизни не вызывал милицию. Кстати, вы сейчас помните? Первый да, раз. Да. Ну, все, ну, все приходится делать первый раз. Да, надевайте. Да. Приветствую. Я дам вам чувствую? там трубочку, чтобы вы сформулировали, хорошо? Одну секундочку. Представьтесь, вы назовите. Да, да. Потом аптис. адвокат. два кадра. Да. Да. Я сейчас. Не, не совсем до да, номер 5, я хочу Добрый день, меня зовут Игорь Гузьма, я руководитель обязательно, предприятия обязательно. мультимедиа Invest э, Наше здание захватили неизвестное, сейчас я даю трубку своему адвокату. Добрый день, Сердюк Виталий Анатольевич, хотим сделать заявление о совершении преступления. Во-первых, захват здания. Захват здания неустановленными лицами. Захват заложников. Предположительно человек 10-15. Вот из того, что мы пытаемся увидеть через зашторенные, по сути, окна. Раз. В чем одеты в униформу? Шевроны не удается разглядеть. Предпо... Да, форма черная, предположительно милицейская. Военная. Не можно... ...увидеть наличие оружия. Предположительно Есть с оружием. С оружием. С оружием. С оружием. Мас... Масок, с оружием. И, да, люди видели с оружием. Раз. <свят> На просьбы открыть дверь, представиться, выяснить, что происходит, не реагируют. Чем осуществляется препятствование законной предпринимательской деятельности? На улице, улица по сути, заезд Красноармейская, 6, о... Да, большая Васильковская 6О, арка магазина Сяева. Уже был вызов, приезжал на ряд милиции, надлежащим образом не отреагировал. Не удостоверился, что происходит в помещении. Не удостоверился. Какие люди осуществили захват? По сути, был вызов, приехал наряд, постоял под закрытой дверью, уехал без надлежащей реакции. То есть идет препятствование законной предпринимательской деятельности 206. В помещении находятся с утра, ориентировочно с 9 утра. Также идет препятствование законной деятельности адвоката. То есть совершение преступления предусмотрено 397 статьей Уголовного кодекса. Нарушение права на правовую помощь. Медиа инвест, uh... мультимедиа инвест групп. Yeah, редакция газеты Вести. Uh, mm -hmm. well, yeah, журналисты yeah. не могут работать. Деятельность журналистов заблокирована. чтобы они немедленно приехали сюда, чем с ним разговаривать? Просим в ускоренном порядке прислать оперативно-следственную группу для фиксации нарушения, для осмотра места правонарушения, опроса свидетелей и очевидцев правонарушения а также задержание лиц э, виновных э, в нарушении закона и прав граждан и еще напомните приказ министра внутренних дел не спасибо <клышко> э, это район Печерский Шевчен, или Голосеевский Шевчен, это Шевченковский Шевченковский район О, да просим Нет, Шевченковский район территория скорее всего Шевченковская вот поступила поступила информация да какая информация? Нет, не, печати, не да, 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 не ясно, кто вот вывесили. Не, не ясно. Очень ждем э, группу. Да. Спасибо большое, спасибо. Направил дежурный по УВД. <просил> ну, они объявили группа, о том, что -то. будет а, сейчас а, брифинг а, в. Чотирнадцять тридцять буде в кабінеті міністрів. Ну в кабинете а міністрів а Украины, в так відбудеться брифінг з цього питання. Брифінг не предусмотрен уголовным кодексом. Весь брифинг это следователь с постановлением суда на проведение обыска. Алло, да. Набери его, пожалуйста, не могу говорить. Короче говоря, вот такая Конечно вот. Конечно, будет. Уже Набери, пожалуйста. Да. А вы думаете, потому что это просто от Влада против вас действует? Может, кто то я... конкретно вас налюбит? Я не знаю. То есть я, я повторюсь, никто с нами не контактировал по вот этим всем вопросам. А, то есть я единственно могу предположить, что, я, что если два дня назад были заблокированы наши счета, одной из наших компаний, затем а пришли Вести, масс Медиа, затем пришли люди в форме и сору и сейчас вот будет брифинг в кабинете министров да, о чем-то, то это, вероятно, эти действия многие э, растут из властных коридоров. Кто именно там нас так любит или не любит, это мне трудно сказать, потому что, повторюсь, мы не общались на эту тему ни с кем. То есть мы белая компания, платим налоги, спим спокойно, поэтому какие-то там понятийные договоренности мы никогда ни с кем с ними, в них не вступали. Я скажу так, ни при чем в данном случае отношение к власти то или иное. Есть отношение к действующему закону, к уголовно-процессуальному кодексу со стороны следственных и оперативных подразделений, которые в нарушении его не представляются, не представляют для руководителю предприятия, для уведомления определения суда, которое дает право на проведение обыска, не допускается. Вы, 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 вы да. попро... да. Очень просто в данном случае у руководства и у редакции нет на руках каких-либо правовых оснований для соответствующих действий, нет документов, разрешающих обыск, не допускается руководитель предприятия для того, чтобы принять участие в следственных действиях.

Потребовательница седьмой Вот законные мои Кто вы такие? Вот мои документы Померяемое отчество Звание удостоверения порядке 11 закона милиции А что вы А что вы это трамвай Вы журналисты Ребята, надо было представиться нормально В самом начале В самом начале приехала милиция право Ні, адвокат Розбили не міліціонери, готовуються адвоката, але не адвокат.

все нормы, которые были предусмотрены украинским законодательством. Прошу пропустить меня на рабочее место. Я директор Здесь компании. Компания. На действия, Вы <с нарушили <с все нормы. Вы ничего не нарушали. В рамках КПК. В рамках Вы имеете право. Вы имеете имеете право. Вы я проведу пров.. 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 область, поставлю вам вместе с прокурором зафиксируйте пожалуйста журналисты адвокат разбил входные двери при том, что проводилось следственное потому действие porque porque ]Evet. sure. потому что вы не пропускали адвоката согласно КПУ Украины когда проводится следственное действие когда проводится следственное действие адвокат не пускать и выпускать ...сторонних лиц в помещение. То есть мы здесь... Пожалуйста, следовать. Постановление есть. Постановление мы предъявим к лицам. А чего? А чего? Мы здесь. Мы здесь, мы здесь да. вы, пожалуйста. А какая причина? Мы зафиксировали, что действительно разбитый вид, но разбитый в рамках криминального права.

а я так... а, Лена, пане Ігоре, а скажіть, будь ласка, Олег Перемінко, це ваш адвокат? Чи він просто Олег Перемінко? Цей пан він ваш адвокат? Чи це просто? Часто у вас і поговорити з э, цими адвокатами, договор на да, давайте да, успокоїмо. Щас да, буде давайте правді адвоката, ладно, міністр сло це правда. Підтвердити слова міліції податкової чи вікної трапи. Поки будь ласка, приміщення знаходяться документи, знаходяться грошові кошти, початку вилучених. Будь ласка, поки приміщення, а є фіктивні фірми. Є фіктивні фірми. Ось, милі, ось така ось інформація маємо зараз від податкової міліції. Сказали вони два слова про фіктивні фірми. І урву це заперечує. Каже, що ми все абсолютно е, прозоро, білі зарплати і нічого не відбувається. Ось закінчилося. Ані марують дівчаті. Чому ви так думаєте? Потому що нам сказала наша секретарь, яка в заложниках знаходиться. А може вони їх не ворують, а вилучають На особа нічого не вилучають. Їх. Я кажу, що там за віть приділ? Кто это вообще ці люди? Какой один... Пане Ходи, так... Ігоре, а от щойно слідчий сказав да. про те, що фіктивні фірми печатки фіктивних фірм. Тут. Фір...